Дана приехала из Германии. И вот тут мы отдыхаем. Это наша гостиница. Вода как масло прям. Вода как масло, в которой вообще в воде не утонешь. Вот такое оно, наше мертвое море. Вода такая соленая, горячая. Дана, скажи, как тебе впечатление? Вода как кипяток. И очень соленая. Да. Ну все, аборигены, вы готовы Да. сушиться? Сейчас мы пойдем уже смываться и купаться. Сейчас, подожди, я покажу, какая температура. Температура сегодня 43 градусов, сейчас 11:50. 43 градуса. Набирать соль. Набрали вот мы набрали соли, и вот тут прилипли эти соли. Но если честно, они мне напоминают сосуд. Посмотрите, что может быть покушать. Тут много разных пластиков. Вот такой пластик. А еще такие мусоры разные. Еще много таких. Тут у нас тортики разные тоже. А тут у нас тут у нас разные печености горячие. Там у нас булочки и разные салаты. Мы купались, мы загорались. Было классно. Теперь ждем, когда автобус приедет и нас заберет обратно. Ой, как жарко. Всем пока!